Экономическая ситуация в Украине, все мы знаем, на сегодняшний день очень сложная. Кабинетом министров Украины принимаются все мероприятия для того, чтобы вносятся изменения в налоговый кодекс. Я надеюсь, конечно, снижение ставки по единому социальному взносу и введение прогрессивной шкалы по налогу с дохода физических лиц даст более существенные результаты и по легализации наемных работников, и по поводу ухода от выплаты заработной платы в конверт. А пока я хочу сказать, что в июле месяце у нас в городе проводился месячник по легализации наемных работников. Сотрудники нашей инспекции проводили широкую разъяснительную работу, как и в средствах массовой информации, как и в центрах по обслуживанию плательщиков. По результатам работы в этом направлении мы легализовали только в июле месяце 135 наемных работников. В бюджет поступило порядка 40 тысяч налогов и обязательных платежей. С начала года было легализовано 1000 человек и в бюджет поступило около 4 сот тысяч налогов и сборов. Также хочу отметить, что в этом году к нам обратились 5 граждан с обращениями, которые жаловались на неоформление трудовых отношений работодателями, а также на невыплату заработной платы. Три обращения у нас отработаны по результатам их легализовано четыре наемных работников, а два на сегодняшний день находятся в работе, потому что они требуют проведения дополнительных мероприятий, таких как проведение фактических проверок по месту осуществления предпринимательской деятельности. Ну а в конце мне хотелось бы еще раз обратиться к нашим гражданам и напомнить, что если вам известны такие случаи, когда работодатели не оформляют трудовые соглашения, официальное, выплачивают заработную плату в так называемых конвертах. То есть вы с соответствующим заявлением можете обратиться к нам в Южную налоговую инспекцию, это в Центр по обслуживанию плательщиков, который у нас находится на пушке на 4А. И работаем мы с 9 до 18.00, в вторник, в четверг до 20.00, также работаем в субботу с 9 до 16.00.